Снова здравствуйте, сегодня у нас Cerato 1.6 Gamma FC мотор, дизеление и расход масла. Ну, как обычно, это беда, печаль этих моторов. Пробег 200 тысяч по одометру. Сейчас будем разбирать, смотреть, в каком состоянии цепь, распредвалы, коленвал, поршневая, ну, в общем, полную диагностику. Навесного, помпа, генератор, ролики. Так. Обязательно радиатор посмотрим, в каком состоянии. И будем принимать решение, что в данном моторе делать придется. То есть гильзовка, расточка. Самое главное, в каком состоянии у нас коленвал, масляный насос и распредвалы. То есть, а остальное, как бы, проблемы все быстро решаемые, скажем так. Самое основное это коленвал волнует больше всего. Так, ну, в принципе, слышно, да, как работает. Давайте будем глушить, разбирать потихоньку. И попутно все это дело вам показывать. Клиент уже замерял зазоры на клапанах, то есть клапана не поджаты, а так как автомобиль не на газу, все заводских размерах, там только на одном, по-моему, выпуске 0,25, но это и то в пределах допусков. То есть как-то так. Давайте будем приступать и показывать все это дело вам. Сняли все навесное оборудование. По навесному вопросов никаких нет, только желательно, конечно, ролики. Сейчас покажем. Убрали его. Натяжной ролик заменить, то есть сам натяжитель в порядке, не выпало ничего, а сам ролик маленько подъеденный, но не шумит. Опять-таки помпа не шумит, генератор не шумит, то есть по навесному вопросов никаких нет. Далее натяжитель вышел на 4 зуба, то есть цепь натянута, 4 зуба вышло, ну тоже никаких вопросов нет. Мотор внутри, цвет имеет приличный, масло заливалось. Увидели, да, Volvo. Сначала валилось 5,40, но последние там 40 или 50 тысяч, как клиент купил автомобиль. То же самое масло, только 5,30 заливал. Судя по всему, цепь родная, стоит, крышка не снималась. Пробег похож на родной, то есть и машина вполне спокойно эксплуатировалась. Все защиты стоят, все защелки стоят, то есть здесь ничего не разбиралось. Это хорошо, это плюс, скажем так. Никаких варварских следов я не вижу, то есть все нормально. Сейчас снимаем цепь. Смотрим на трещотку на натяжителе, на башмаки. И достаем ГБЦ. Смотрим, что там у нас происходит в цилиндрах. Ну, я так уже предполагаю, что там хона нет. Просто-напросто уже сношен. И все. Так, ну, работаем дальше. Сняли ГБЦ. Что мы тут видим? Ну, небольшие, скажем так, задирчики есть, но это совсем незначительно. Если судить по КД моторам, наверное, хона нет вообще. В четвертом, да, вообще его, видите, нет. Просто практически кончился хон. Так, ну что, сейчас мы достаем блок, разбираем, смотрим коленвал в каком состоянии, распредвалы, на удивление, вообще в отличнейшем состоянии. Ни потертости, ничего там нет. Нареканий нет. Головку еще не расухаривали, не смотрели. Но распредвалы хорошие. Так, достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал. Как он себя чувствует. Разобрали полностью мотор. Так, начинаем по порядку с блока, да. Показываем цилиндры. Первый, второй, третий, четвертый. Со стороны впуска. Ну, особенно четвертый, да. Видно, что хона, как посмотреть-то, хона не наблюдается в рабочей плоскости. Блок сам по себе ровный. Плоскость, что на ГБЦ, что на блоке линейкой прошлись. Ни прогибов, ничего нет. Естественно, плоское шлифование, там фрезеровку делать не нужно. То есть к этому вопросов нет. Еще раз говорю, лишний раз стачивать поверхности не надо. То есть вы сточили сейчас раз, потом где-нибудь поехали, перегрели ее, все это дело повело, заново еще раз сточили, просадили, метки уходят. Поэтому не надо этого делать. Нам уже привозили один блок, попросили что-то сделать, а что мы можем сделать, когда люди, вот его, это был, по-моему, GS Lexus V6, загильзовали, плоскости сняли, собрали, он проработал там полминуты, они забыли стопор, по-моему, в палец ставить, палец выпал, позадирало опять, все, они опять его сняли, опять загильзовали, опять расточили, собирают, и ошибки вылетели по муфтам, то есть сильно много сняли и не сходились, как бы, поэтому еще раз говорю, лишний раз это делать не надо. Пробежались, промерили, надо делаем, не надо не делаем. Так, по блоку все ясно. Поршневая оригинальная, ремонтной поршневой хорошей нету. Там всякие Full Motors, муссоны и тому подобное. Кто-то говорит, что муссон это оригинал. Нет, ребята, возьмите оригинал, вот этот муссон.
Они пытались копировать всяко разное под оригинал, но это такой лютый Китай. Там с 5 метров будет видно, что это, ну, это не оригинал совсем, вообще никак. Поэтому такие поршни мы ставить не будем, гильзовать будем мотор под оригинальную поршневую, кольца, естественно. И так далее, по поршневой. Ну, вот так вот она выглядит вся. Каким-то таким образом. Такое ощущение, что что-то какая-то была либо раскоксовка, либо что, как обычно, да, тефлон смыло. Что-то делали, в общем. Не знаю что, но что-то было. По вкладышам никаких замечаний нет, ни коренные, ни шатунные вообще. То есть все хорошо. Коленвал пробежались микрометром, все шейки и шатунные, коренные в размере. Вкладыши менять не надо. Еще раз говорю, если вкладыши нормальные, вот самая такая важная деталь в моторе, которую не стоит менять просто так, это, естественно, вкладыши. Цепь ГРМ еще ладно, там, ну, забрякал, услышали это все, а вкладыш, это, скажем так, быстрая смерть будет. Новые вкладыши, когда ставишь, зазоры, вместо положено 3, 4, 7, 8. Естественно, это прослабление, просадка давления будет дикая, поэтому многие люди, которые меняют все подряд в моторе, говорят, надо заливать масло 540, 550, иначе ходить не будет, никак. Естественно, они не будут ходить, когда там такие зазоры. На таких зазорах оно при всем желании ходить не будет. Поэтому, если даже вы меняете вкладыши, вы зажмите, промерьте, посмотрите, что там по зазорам получается. Если большие, не надо так собирать, лучше в 0,25 прошлифуйте вал, чтобы спать ночью спокойно, и этот автомобиль ездил долго. Так, ну тут в принципе тоже все понятно. Здесь ничего не трогается, цепь не трогается, вкладыши не трогаются. Ремкомплект прокладок, поршня, кольца, гильзовка мотора. Сейчас головку рассухарим, посмотрим, в каком состоянии выпускные клапана, большие и небольшие раковины. Капремонт, не капремонт, и в принципе все. На этом пока заканчиваем. В моторный отмывать на заводы и будем собирать. Все готово к сборке у нас Церата. Блок загильзован. Все отличненько. Хон как новый. Плоскости, напоминаю, ровные были, прямые. Нигде ничего, никакие фрезеровки, плоскошлифования не надо было делать. Ни головки, ни блока. Старую поршневую уже сняли. Сейчас отмоем шатуны, будем запрессовывать новую поршневую. Кольца. Сейчас будем промерять тепловые зазоры обязательно. Перед установкой всегда смотрите тепловые зазоры. То есть... И как отличить подделку колец от неподделки? На втором компрессионном кольце должен быть тепловый бурт. Здесь его не видно? Здесь видно. Вон он. Если на втором компрессионном кольце скрипкового бурта нет, подделка, отправляйте обратно, даже не думайте ставить. То есть проблем хапники с этими кольцами. И плюс они уже начали менять упаковку, то есть в данное время идет вот такие вот белые наклейки, обычные картонки. Так, ну что, по кольцам 2,5 десятки на данном моторе. Тепловой зазор между поршнем и гильзой 4-5 соток между поршнем и гильзой. Ну и в принципе все. По вкладышам здесь вопросов никаких не было, то есть они остаются старые у нас. Полуподдон, все это дело отмыто, готово к сборке. Приступаем к запрессовке поршневой, промеру колец и полностью сборке блока. Выставляем тепловые зазоры на кольцах, то есть обязательно все кольца маслосъемные тоже промерили одно, продавили дальше поршень, промерили другое, продавили дальше поршень. И вот так пошли до конца. То есть везде, в данном случае 2,5 десятки. Еще берется, если вставляется, все хорошо. То есть в данном случае все отлично с кольцами. Пролазит везде. Абсолютно. Так, далее. Вот получше показать вам буртик. Второе компрессионное кольцо. Видно. Блин, ну фокусируйся. Вот сфокусировалось, да? Видите буртик. Вот этот буртик, он должен быть обязательно на каждом поршне. Далее поршня перепрессовали. Четко по центру. Видите, да? Никакой синевы, естественно, на пальце нету вообще. Если шатун посинел, это непригодный шатун, так как выпадет где-нибудь, не дай бог. Обязательно до синевы не доводите их. Небольшая детонация, палец может выпасть, естественно, и хана цилиндр придет заново. Далее, теперь по вкладышам. Ну что вы тут собрались менять, вообще я понять не могу. Для чего вы их меняете? Вы усугубляете ситуацию. Еще раз, на новые вкладыши зазоры всегда больше, чем на старых. Поэтому не надо делать жизнь себе сложнее. Если старые вкладыши в отличном состоянии, оставляйте их. Иначе будет потеря давления. А это очень страшная вещь, тем более в шатунах. Коренные шатунные вкладыши — это жизнь мотора. Если будет просадка давления на горячую, то есть он долго не проходит. Вкладыши на шатунах провернет.
Поэтому, еще раз говорю, даже если ставите новые вкладыши, промеряйте их, а потом после этого принимайте решение ставить уж новые, либо в 0.25 шлифовать вал, уж на то пошло. Но не надо на бум делать, вроде вал в размере, да, промеряете его все в заводских показателях, а потом бах, оказывается, что там 7-8 соток, и, естественно, это очень много. Так, ну все, сейчас надеваем кольца на поршня и устанавливаем коленвал и запрессовываем поршневую. Блок готов к установке, полностью все собрано. Фильтр масляный тоже поставили, здесь прокачивать ничего не надо, затянули все это дело. Как обычно, конечно же, все крутится от руки, нигде ничего не закусывает. Вот так должно все вращаться. Если где-то что-то закусывает, разбирайте, смотрите. Либо под вкладыш попало, либо в кольца разорваны. Ну, масса причин, разбирайтесь, почему такое происходит. Не должно быть такого, должно все легко крутиться. Так, сейчас устанавливаем это все дело на автомобиль. И будем приступать к установке ГБЦ. А пока ставим блок на место. Блок установлен на автомобиль. Сейчас будем приступать к установке ГБЦ. Обезжирим поверхность. Кожух сзади установлен, чтобы потом не корячиться это все дело. Обезжириваем. Блок готов. Так, далее. Головка. Клапана притерты, сальники заменены все. Сейчас то же самое будем обезжиривать. Прокладку брызгой клеем по краям. Герметиком обязательно. Болты синей смазкой. Сальники, если показать в этот раз, странная вещь, то есть впуск, так, впуск, сейчас покажем, это у нас все впуск, они причем все разного цвета, такое ощущение, что сюда лазили, ну не такое ощущение, а сюда лазили скорее всего, потому что не может быть 3 цвета сальников. Выпуск, он почему-то мягче, чем впуск, впуск вообще дубовый. Или выпускные меняли сальники, либо что, не знаю. Впускные не трогали. Выпускные гораздо мягче, чем впускные. Так, это ладно, все выкидываем. Обезжириваем головку и все это дело ставим. Начинаем протягивать. Приступаем. ГБЦ протянуто, распредвалы установлены. Эту часть мы полностью собрали. Гамовский мотор, конечно, вещь удобная. Пока протягиваешь головку, можно и собрать все там. То есть здесь уже все подцеплено кругом, осталась только передняя крышка, навесная, клапанная крышка и все, в принципе. Цепь установили, напоминаю, к ней вопросов нет, она вышла, натяжитель вышел маленько, трещотки целые на натяжителе на самом, башмаки целые, все везде по меточкам, она еще будет и будет ходить. То есть на машине все-таки не гоняли и как следствие, вот пожалуйста. Еще раз говорю, все подряд менять мы не собираемся и не будем. Слушать тоже никого не будем, так как новая запчасть, она гораздо хуже, чем старая завода стоит. И не надо вам слушать всех подряд, кто вам говорит, надо вот давайте это менять, раз уже мотор разобрали, то что вы новое не ставите, так потому что новое хуже, чем старое. Вот и все. Ответ прост. Так, ну все, передняя крышка, 2 колечка новых, сальник новый и клапанная крышка. Дособириваем. Так, ну что, автомобиль полностью собран, готов к первому запуску. Масло антифриз залито. Антифриз изначально заливается через верхний патрубок, так как заливная горловина с другой стороны завоздушит моментально. Так хоть более-менее будет. То есть сняли верхний патрубок, залили через него, литра 2,5 залазит где-то примерно, одели и в радиатор. И то придется прокачивать, то есть чтобы ждать, чтобы маленечко нагреть сначала автомобиль, потом ждать, когда маленечко остынет, открыть, доливать сюда. То есть это в данных моторах это неизбежно. Так, ну что, по итогу в районе, наверное, 70 тысяч ремонт вышел. Может даже чуть поменьше, точно не помню, сейчас будем делать заказ снаряд под ключ. Обкатка мотора 3000 километров, не более 3000 оборотов, чтобы кольца по ахону прикатались по-новому. От 200 до 500 километров проедут. Первую замену масла, а потом, как положено, раз 7000 менять масло. Не реже. Зимой того чаще. Чем больше прогрева в холодных запусках, тем чаще меняйте масла, потому что осадок наш бензин дает хороший. Масло быстро теряет свои свойства, поэтому у кого много прогревов, меняйте почаще масла, чтобы кольца не залегали, чтобы не было расхода масла. Скажем так, предотвратите вот эту вот поломку с расходом масла. Меняйте масло почаще, заливайте бензин 95 не ниже. Не потому что он чище, а потому что октановое число там повыше детонации, чтобы избежать. Вот только вот для этого мы советуем 95 бензин. Так, ну и соты сюда тоже заливать, конечно, естественно, не надо. Это уже злоупотребление, скажем так. Под сотый бензин тут уже настраивать надо компьютер по-своему. То есть углы зажигания маленько другие. 95-й это золотая середина, больше и меньше лить сюда не стоит. Так, ну что, давайте запускать. Все у нас одето.
клемму наденем сейчас. Ключ у нас в замке. Бери, чтобы не закрылся автомобиль. Так. Тут у нас маленько неудобно. Ключом подтягивать надо. Так. Так, все затянули. Ну, пробуем. Антифриз. Первый запуск автомобиля. Оп. Так, парковка, климат выключен. Пробег еще раз. Аккумулятор давления горит. Пробуем. Давление пошло. Все хорошо. Окошечко маленечко приоткроем. Так, работает ровно, никаких ошибок, ничего у нас нет. Давление пошло. Все хорошо. Тут по итогу, в принципе, показали, рассказали вам все. Давайте сейчас послушаем снаружи, как он работает. И, в принципе, все. Можно будет прогревать. Смотреть, чтобы где ничего не капало, не бежало. И ставить защиту и отдавать автомобиль. Работает ровно. Автомобиль у нас маленько грязный. С трассы приехал, ничего страшного в этом нет. На улице была лютая грязь, дождь и снегом шел. Бывает. Так. Работает тихо. Выпускной коллектор начал испаряться. Ну что, на этом, наверное, будем заканчивать серию. Не будем показывать вам весь цикл прогрева. Тут ничего нового нету. Прогревать, заливать антифриз, проверять, чтобы ничего не капало, не бежало. Колесо, защита и, в принципе, все. Отдаем автомобиль сегодня. На этом заканчиваю серию. До новых встреч. До свидания. Следите за своими автомобилями, за фильтрами воздушными, за теми маслами, которые вы заливаете, за радиаторами, за бензином, и все у вас будет хорошо. До новых встреч, до свидания.